Сергеевич Пушкин, Евгений Онегин. Не мысля гордый свет забавить, внимание дружбы возлюбя, хотел бы я тебе представить залог достойнее тебя, достойнее души прекрасной, святой исполненной мечты, поэзии живой и ясной, высоких дум и простоты. Но так и быть, рукой пристрастной прими собрание пестрых глав, полусмешных, полупечальных, простонародных, идеальных, небрежный плод моих забав, бессонниц легких вдохновений, незрелых и увядших лет, ума холодных наблюдений и сердца горестных замет. И жить торопится, и чувствовать спешит. Князь Вяземский. Мой дядя самых честных правил, когда не шутку за ним мог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Его пример другим наука, но, боже мой, какая скука с больным сидеть и день, и ночь, не отходя ни шагу прочь. Какое низкое коварство полуживого забавлять, ему подушки поправлять, печально подносить лекарства, вздыхать и думать про себя. Когда же черт возьмет тебя? Так думал молодой повеса, летя в пыли на почтовых, Всевышней волею Зевеса, наследник всех своих родных. Друзья Людмилы и Руслана, с героем моего романа, без предисловий, сей же час, позвольте познакомить вас. Онегин, добрый мой приятель, родился на брегах Невы, где, может быть, родились вы или блистали, мой читатель. Там некогда гулял и я, но вреден Север, служив отлично, благородно, долгами жил его отец. Давал 3 балла ежегодно и промотался, наконец. Судьба Евгения хранила. Сперва мадам за ним ходила, потом мансьер ее сменил. Ребенок был резов, но мил. Мансьер Лапе, француз убогий, чтоб не измучилось дитя, учил его всему шутя. Не докучал моралью строгой, слегка за шалости бронил и в летний сад гулять водил. Когда же юности мятежной пришла Евгению пора, пора надежды, грусти нежной, мансьер прогнали со двора. Вот мой Онегин на свободе, острижен по последней моде, как денди лондонский одет, и, наконец, увидел свет. Он по-французски совершенно мог изъясняться и писал, легко мазурку танцевал и кланялся непринужденно. Чего ж вам больше, свет решил, что он умен и очень мил. Мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь. Так воспитанием, слава Богу, у нас не мудрено блеснуть. Онегин был, по мнению многих судей решительных и строгих, ученый малый, но педант. Имел же он счастливый талант, без принуждения в разговоре, коснуться до всего слегка, с ученым видом знатока, хранить молчание в важном споре и возбуждать улыбку дам. Огнем нежданных латынь из моды вышла ныне. Так, если правду вам сказать, он знал довольно по латыни, чтоб эпиграфы разбирать, подтолковать об ювенале, в конце письма поставить вале. Допомнил, хоть бы не без греха, из Энеиды 2 стиха. Он рыться не имел охоты в хронологической пыли, бытописания земли. Но дни минувших анекдоты от Рамула до наших дней хранил он в памяти своей. Высокой страсти не имея, для звуков жизни не щадить, не мог он ямба от хорея, как мы не бились, отличить. Бронил Гомера, Феокрита, зато читал Адама Смита и был глубокий эконом, то есть умел судить о том, как государство богатеет, и чем живет, и почему. Не нужно золото ему, когда простой продукт имеет. Отец понять его не мог, и земли отдавал в залог. Всего, что знал еще Евгений, пересказать мне не досуг. Но в чем он истинный был гений, что знал он тверже всех наук, что было для него из млада и труд, и мука, и отрада, что занимало целый день его роскошь, тоскующую лень, была науке страсти нежной, которую воспел Назон, за что страдальцем кончил он свой век блестящий и мятежный в Молдавии, в глуши степей, вдали Италии своей. Все. Евгений Онегин. Как рано мог он лицемерить, таить надежду, ревновать, разуверять, заставить верить,
казаться мрачным, изнывать, являться гордым и послушным, внимательным или равнодушным. Как томно был он молчалив, как пламенно красноречив, в сердечных письмах так небрежен, одним дыша, одно любя, как он умел забыть себя, как взор его был быстро и нежен, стыдлив и дерзок, а порой блистал послушную слезой. Как он умел казаться новым, шутя невинность изумлять, пугать отчаянием готовым, приятной лестью забавлять, ловить минуту умиленья, невинных лет предубеждения, умом и страстью побеждать, невольной ласки ожидать, молить и требовать признания, подслушать сердце первый звук, преследовать любовь и вдруг добиться тайного свидания. И после ей наедине давать уроки в тишине. Как рано мог уж он тревожить сердца кокеток записных, когда ж хотелось уничтожить ему соперников своих, как он язвительно злословил, какие сети им готовил. Но вы, блаженные мужья, с ним оставались вы друзья. Его ласкал супруг лукавый, Фобласа давний ученик, и недоверчивый старик, и рогоносец величавый, всегда довольный сам собой, своим обедом и женой. Бывало, он еще в постели, к нему записочки несут. Что? Приглашение? В самом деле три дома на вечер зовут. Там будет бал, там детский праздник. Куда ж поскачет мой проказник? С кого начнет он? Все равно. Везде поспеть не мудрено, покамест в утреннем уборе, надев широкий боливар, Онегин едет на бульвар. И там гуляет на просторе, пока недремлющий Бригет не прозвонит ему обед. Уж темно. В санки он садится. «Поди, поди!» — раздался крик. Морозной пылью серебрится его бобровый воротник. К Талон помчался. Он уверен, что там уж ждет его Каверин. Вошел. И пробка в потолок. Вина кометы брызнул ток. Пред ним ростбиф окровавленный и трюфли роскошь юных лет, французской кухни лучший свет и Страсбурга пирог нетленный меж сыром лимбургским живым и ананасом золотым. Еще бокалов жажда просит залить горячий жир котлет, но звон Бригетта им доносит, что новый начался балет. Театра злой законодатель, непостоянный обожатель очаровательных актрис, почетный гражданин кулис Онегин полетел к театру, где каждый, вольностью дыша, готов охлопать интерша, обшикать Федру, Клеопатру, Маину вызвать для того, чтоб только слышали его. Волшебный край! Там в старые годы сатиры смелый властелин блистал Фанвизин, друг свободы, и переимчивый княжнин. Там озеров невольной дани с народных слез рукоплесканий с молодой Семеновой делил. Там наш Катенин воскресил Корнеля, гений величавый. Там вывел колкий Шаховской своих комедий шумный рой. Там и Дедло венчался славой. Там, под сенью кулис, молодые дни мои неслись. Мои богини, что вы, где вы? Внемлите мой печальный глаз. Все те же львы, другие ль девы, сменив, не заменили вас? Услышу ль вновь я ваши хоры? Узрю ли русской терпсихоры душой исполненный полет? Иль взор унылый не найдет знакомых лиц на сцене скучной? И, устремив на чуждый свет, разочарованный лорнет, веселье зритель равнодушный, безмолвно буду я зевать и о былом воспоминать. Театр уж полон, ложи блещут, партер и кресло, все кипит, в райке нетерпеливо плещут, и, взвившись, занавес шумит. Блистательно, полувоздушно, смычку волшебному послушно, толпой нимф окружена, стоит Истомина. Она, одной ногой касаясь пола, другою медленно кружит, и вдруг прыжок, и вдруг летит, летит, как пух от уст Эола. То стан совьет, то разовьет, и быстрой ножкой ножку бьет.
все хлопает. Онегин входит, идет меж кресел по ногам, двойной лорнет, скосясь, наводит на ложе незнакомых дам. Все ярусы окинул взором, все видел, лицами, убором ужасно недоволен он. С мужчинами со всех сторон раскланялся, потом на сцену в большом рассеянии взглянул, отворотился и зевнул, и молвил: «Всех пора на смену, балеты долго я терпел, но и дедло мне надоел». Еще амуры, черти, змеи на сцене скачут и шумят, еще усталые лакеи на шубах у подъезда спят, еще не перестали топать, сморкаться, кашлять, шикать, хлопать, еще снаружи и внутри везде блистают фонари, еще прозябно бьются кони на скуче упряжью своей, и кучера вокруг огней бронят господ и бьют в ладони, а уж Онегин вышел вон. Домой одеться едет он. Изображу в картине верный уединенный кабинет, где мой воспитанник примерный одет, раздет и вновь одет. Все, чем для прихоти обильной торгует Лондон щепетильный, и по балтическим волнам за лес и сало возит нам. Все, что в Париже вкус голодный, полезный промысел избрав, изобретает для забав, для роскоши, для неги модной, все украшало кабинет философа 18 лет. Янтарь на трубках Цареграда, фарфор и бронза на столе, и чувств изнеженных отрада, духи в граненом хрустале, гребенки, пилочки стальные, прямые ножницы, кривые, и щетки 30 родов, и для ногтей, и для зубов. Руссо, замечу мимоходом, не мог понять, как важен грим, смел чистить ногти перед ним красноречивым сумасбродом. Защитник вольности и прав, в всем случае совсем не прав. Быть можно дельным человеком и думать о красе ногтей. К чему бесплодно спорить с веком? Обычай – деспот меж людей. Второй Чадаев, мой Евгений, боясь ревнивых осуждений, в своей одежде был педант и то, что мы назвали франт. Он 3 часа, по крайней мере, пред зеркалами проводил и из уборной выходил, подобной ветреной Венере, когда, надев мужской наряд, богиня едет в маскарад. В последнем вкусе туалетом, заняв ваш любопытный взгляд, я мог бы пред ученым светом здесь описать его наряд. Конечно, это было смело, описывать мое же дело, но панталоны, фрак, жилет — всех этих слов на русском нет. А вижу я, винюсь пред вами, что уж и так мой бедный слог пестреть гораздо меньше мог иноплеменными словами, хоть и заглядывал я встарь в академический словарь. У нас теперь не то в предмете. Мы лучше поспешим на бал, куда стремглав в ямской карете уж мой Онегин поскакал. Перед померкшими домами, вдоль сонной улицы едами, двойные фонари карет, веселые изливают свет и радуги на снег наводят. Усеян плошками кругом, блестит великолепный дом. По цельным окнам тени ходят, мелькают профили голов и дам, и модных чудаков. Вот наш герой подъехал к сеням. Швейцара мимо он стрелой взлетел по мраморным ступеням, расправил волоса рукой, вошел. Полна народу зала. Музыка уж гремить устала, толпа мазуркой занята. Кругом и шум, и теснота, бренчат кавалергарда шпоры, летают ножки милых дам, по их пленительным следам летают пламенные взоры. И ревом скрыпок заглушен ревнивый шепот модных жен. В одни веселий и желаний я был от балов без ума, вернее, нет места для признаний и для вручения письма. О, вы, почтенные супруги, вам предложу свои услуги. Прошу мою заметить речь, я вас хочу предостеречь. Вы также, маменьки, построже за дочерьми смотрите вслед. Держите прямо свой лорнет. Не то избави, Боже. Я это потому пишу, что уж давно я не грешу. Увы, на разные забавы я много жизни погубил. Но если б не страдали нравы, я балы б до сих пор любил.
Люблю я бешеную младость и тесноту, и блеск, и радость, и дам обдуманный наряд. Люблю их ножки. Только в ряд найдете вы в России целой три пары стройных женских ног. Ах, долго я забыть не мог две ножки. Грустный, охладелый, я все их помню, и во сне они тревожат сердце мне. Когда ж и где, в какой пустыне, безумец, их забудешь ты? Ах, ножки, ножки, где вы ныне? Где мне у тебешние цветы? Взлелеяны в восточной неге, на северном печальном снеге, вы не оставили следов. Любили мягких вы ковров роскошное прикосновение. Давно для вас я забывал и жажду славы, и похвал, и край отцов, и заточение. Исчезло счастье юных лет, как на лугах ваш легкий след. Диана, грудь, ланит и флоры, прелестны, милые друзья, однако ножка терпсихоры прелестней чем-то для меня. Она, пророчествуя взгляду неоцененную награду, влечет условную красой желаний своевольный рой. Люблю ее, мой друг Эльвина, под длинной скатертью столов, весной на мураве лугов, зимой на чугуне камина, на зеркальном паркете зал, у моря на границе скал. Я помню море пред грозою, как я завидовал волнам, бегущим бурной чередою, любовью лечь к ее ногам. Как я желал тогда с волнами коснуться милых ног устами. Нет, никогда средь пылких дней, кипящей младости моей, я не желал с таким мучением лобзать уста молодых армид, или розы пламенных ланит, или перси полные томления. Нет, никогда порыв страстей так не терзал души моей. Онегин, письмо Татьяны к Онегину. Я к вам пишу, чего же боль? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать, но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы б не узнали никогда, когда б надежду я имела хоть редко, хоть неделю раз в деревне нашей видеть вас. Чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать, думать об одном, и день, и ночь до новой встречи. Но, говорят, мы не людим, в глуши в деревне все вам скучно, а мы ничем, мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Александр Сергеевич Пушкин, Евгений Онегин. Письмо Татьяны к Онегину. Продолжение. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селения я никогда б не знала вас, не знала б горького мучения, души неопытной волнения, смирив со временем, как знать. По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать другой. Нет, никому на свете не отдала бы сердце я. То в высшем суждено совете, то воле неба. Я твоя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом. До гроба ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне являлся незримый. Ты мне был уж мил. Твой чудный взгляд меня томил. В душе твой голос раздавался давно. Нет, это был не сон. Ты чуть вошел... Я вмиг узнала, вся обомлела, запылала и в мыслях молвила. Вот он. Не правда ли? Я тебя слыхала. Ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала или молитвою услаждала тоску волнуемой души. И в это самое мгновение не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул, приникнув тихо к изголовью? Не ты ли? С отрадой и любовью слова надежды мне шепнул. Кто ты? Мой ангел ли хранитель, или коварный искуситель? Мои сомнения разреши. Быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть. Судьбу мою отныне я тебе вручаю. Перед тобою слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна.
Никто меня не понимает. Рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя. Единым взором надежды сердца оживи, и сон тяжелый перерви, увы, заслуженным укором. Кончаю. Страшно перечесть. Стыдом и страхом замираю. Но мне порукой ваша честь, и смело ей себя вверяю. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись. В день уныния смирись, день веселья, верь, настанет. Сердце будущим живет, настоящее уныло. Все мгновенно, все пройдет, что пройдет, то будет мило. Александр Сергеевич Пушкин, пророк. Духовной жаждой утомень, в пустыне мрачной я влачился, и шестикрылый серафим на перекусе мне явился. Перстами легкими, как сон, моих зениц коснулся он. Отверзлись вещие зеницы испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, и их наполнил шум и звон. И внял я небо содрогание, и горний ангелов полет, и гад морских подводный ход, и дольние лозы прозябания. И он кустам моим приник, и вырвал грешный мой язык. И празднословный, и лукавый, и жало мудрой змеи в уста замершие мои вложил десницу кровавой. И он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, пылающий огнем, во грудь отверстую водвинул. Как труп в пустыне я лежал, и Бога глаз ко мне воззвал. Восстань, пророк, и вижте в небле, исполнись волею моей, и, обходя моря и земли, глаголом жги сердца людей. Александр Сергеевич Пушкин. Ночь. Мой голос для тебя и ласковый, и томный, тревожит позднее молчанье ночи темной. Близ ложа моего печальная свеча горит. Мои стихи, сливаясь и журча, текут. Ручьи любви текут, полны тобою. Во тьме твои глаза блистают предо мною, мне улыбаются, и звуки слышу я. Мой друг, мой нежный друг, люблю, твоя. Александр Сергеевич Пушкин. Письмо Онегина к Татьяне. Предвижу все. Вас оскорбит печальной тайной объяснение. Какое горькое презренье ваш гордый взгляд изобразит. Чего хочу? С какою целью открою душу вам свою? Какому злобному веселью, быть может, повод подаю? Случайно вас когда-то встрете, вас искру нежности заметя, я ей поверить не посмел. Привычки, милый, не дал ходу. Свою постылую свободу я потерять не захотел. Еще одно нас разлучило. Несчастной жертвой Ленский пал. Ото всего, что сердцу мило, тогда я сердце оторвал. Чужой для всех, ничем не связан, я думал, вольность и покой, замена счастью. Боже мой, как я ошибся, как наказан. Нет, поминутно видеть вас, повсюду следовать за вами, улыбку уст, движение глаз, ловить влюбленными глазами, внимать вам долго, понимать душой все ваше совершенство, пред вами в муках замирать, бледнеть и гаснуть. Вот блаженство. И я лишен того. Для вас тащусь повсюду неудачу. Недорог день, недорог час. Чадаев. Любви, надежды, тихой славы недолго нежил нас обман. Исчезли юные забавы, как сон, как утренний туман. Но в нас горит еще желание, под гнетом власти роковой, нетерпеливую душой отчизны внемлем призывание. Мы ждем с томлением упования минуты вольности святой, как ждет любовник молодой минуты верного свидания. Пока свободою горим, пока сердца для чести живы, мой друг, отчизне посвятим души прекрасные порывы. Товарищ, верь, взойдет она, звезда пленительного счастья, Россия вспрянет ото сна,
и на обломках самовластия напишут наши имена. Зимнее утро. Мороз и солнце, день чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутые негой взоры. Навстречу северной авроры звездою севера явись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачные желтела. И ты, печальная, сидела, а нынче погляди в окно. Под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь иней зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать у лежанки, но знаешь, не велеть ли в санке кобылку бурую запрячь? Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу нетерпеливого коня и навестим поля пустые, леса, недавно столь густые, и берег, милый для меня. Приметы. Александр Сергеевич Пушкин. Я ехал к вам, живые сны за мной велись толпой игривой, и месяц с правой стороны сопровождал мой бег ретивый. Я ехал прочь, иные сны душе влюбленной грустью были, и месяц с левой стороны сопровождал меня уныло. Мечтанию вечному в тиши так предаемся мы, поэты, как суеверные приметы согласно с чувствами души.